Ребят, всем привет! Новый день, новая работа. В работе сегодня Mitsubishi Pajero. Есть проблема по топливной системе. Месяца два назад приезжал хозяин, мы делали диагностику, висела ошибка по клапану давления топлива. И началось легкое поддымливание. Потом обратно мы делали диагностику и показания, ребят, были не лучшие. То есть уже клапан подустал. Что было сделано? Было, ребят, сделано. Заказан новый вот такой вот клапан. Вот такой вот и заказана сеточка в бак, так как хозяин говорит, что сеточку никогда никто не менял. Дальше. Дальше есть проблема по заднему мосту, легкое подвывание при скорости. Будем снимать полося, будем снимать редуктор, ну и уже отвозить его на реставрацию. Дальше пересмотрим масла в редукторе, пересмотрим масла в раздатке. Ну, в общем, сделаем такой комплекс работ. По машине. В общем, что дальше делаю? Дальше, ребята, снимаю колеса, снимаю полося. Ну и буду уже показывать, что с этого выходит. Ну что, начинаю разбирать и уже проявляются нюансы. Что для того, чтобы вытянуть полос? Что надо сделать? Снимаем э, суппорта вместе со скобой, откручиваются два болта сзади, которые крепятся к заднему чулку. И просто их откидываем. То есть, колодки мы ничего не снимаем, не разбираем, они стоят на своем месте. Аналогично и по второй стороне. Вот так этот суппорт снят вместе с кобой Дальше. Дальше для того, чтобы вытянуть, нам мешает стабилизатор. Надо снять стабилизатор. Снимаю стоечку с одной стороны, снимаю стоечку со второй и откручиваю здесь скобы. Что я замечаю? Уже, видите, нюанс. Сейчас я зафиксирую телефон. Попробую, чтобы уже нюанс получается. Уже очень слабая втулка стабилизатора. То есть мы по-любому будем менять все втулки стабилизатора. Ножки будем менять. И вот эти втулочки, все, ребят, идет под замену. Что откручу здесь и аналогично со второй стороны. Дальше, что я замечаю. Дальше, ребят, я... А, первое, что хочу на звук, не знаю, телефон передаст или не передаст. Вы послушайте, какой рокот идет сзади заднем... Это просто писец. сзади мост, да, ракотит и нормально ракотит. Такое ощущение, что там что-то развалилось. Дальше, дальше замечаю, что правый сальник полосит, тоже подтекает, тоже надо будет подзаметить, ну в общем что, работаю, снимаю по стабилизатору потом снимаю вот этот противовес откручиваю кардан, сливаю масло сливаю масло ну и уже начинаю, а, соединяю провода у заднего редуктора, вот здесь они находятся, ну и начинаю уже откручивать сам редуктор и вытягивать, а, вытягивать полоса для начала, ребят, надо вытянуть ну что, ребят, раскидал я задок. Вот так это все выглядит. Одна полуось, там трубку отсюда не отсоединял, то есть стопор не вытягивал, так и это все снял наша гребенка на блок АБС. Да, по правой стороне сальничек, вы все видите, подтекал. По-любому два сальника под замену. По трубке еле открутил, здесь прогревал, прогревал, раза 3-4 прогревал. Надевал этот спецключ и потом только только-только сорвал это все. Ручник снялся, все выбилось, надо будет потом посмазывать. То есть два сальника под замену, втулки стабилизатора под замену по второй стороне. По второй стороне. По сальнику более-менее, видите, аж поржавило. Надо будет это все повычищать. В общем, вот такая ситуация. По редуктору. По редуктору посмотрел по зубьям все окей, никаких проблем. Я не вижу ни трещин, ни заусен. Ну, скорее всего, проблема будет в подшипниках. Подшипники поменяют, и все будет окей. Дальше, по маслу. Масло, ребят, чернючее. Просто, не знаю, такое... Масло будет по-любому под замену. Ну, вот так. Все, тогда редуктор отвожу на реставрацию. И потом уже по результату покажу. Потому что все равно пока мне не выйдет заняться клапаном на насосе и а, можно даже, кстати, поменять сеточку в баке. Вот чем я и займусь. Поменяю сеточку в баке. Все, ребята, туда работаю. Ребят, всем привет. Новый день. С того момента, как я отдал редуктор, прошла практически неделя. Куча было проблем. То света не было, то то, то то. То подшипники заказывали. Ну, в общем, на Mitsubishi не так просто это все сделать. В общем, редуктор уже у меня. После реставрации, я так понимаю, ребят, мы заказали все полностью подшипники, заказали сальник, э, хвостовика. Вот это, ребят, такая специальная краска, я не знаю, контактная краска называется или как именно. И мы видим соприкос... соприкосновение зубьев, то есть у нас зуб, я так понимаю, полностью соприкасается. Как рассказал мне мастер, что э, до этого, до ремонта, ребят, работал вот эта часть только, вот эта часть и. Если бы дали нормально ей нагрузку, то могли бы ломать край зуба. Ну а так уже все выровняли. То есть опорные втулки, новые подшипники, пальцы перевернули, сделали все как надо. Это я так понимаю, набрызкали, чтобы никто не откручивал, но чтобы была видна гарантия. И что еще, ребят? Масло я взял у человека, который делает редуктор, чтобы была гарантия, чтобы было все нормально. Что сейчас дальше делаю? Вычищаю посадочное место, вычищаю в чулке там остатки масла, снимаю сальники. Ну, это все прессую и устанавливаю на свое место. Дальше, по запчастям. Что ж пришло? Наши сальники. Сальники будут по Кортека Два сальничка. Это на полуось. Два новых троса, ребят, потому что троса в печальном состоянии чтобы уже задок был просто пушка. Э, дальше. Стоечки стабилизатора. Лучше э, CTR я не нашел. Не было в наличии. Вот так это выглядит. Потом э, втулки стабилизатора мы будем ставить по свагу. Дальше пружинки на колодке ручника, потому что все пружинки здесь гнившие практически все. Дальше колодки ручника мы устанавливаем Bosch. Я сейчас просто покажу разницу по Колодки, почему я заказал новые колодки? Вы посмотрите, колодка, ребят, практически лысая и новая наша колодка. Ну, то есть разница. Почему я заказал по пружинкам, как я говорил, все они уже ржавые, ржавые, просто чтобы уже не было потом никаких проблем и претензий, мы сразу заказали комплект пружинок. Так, пружинки колодки у нас есть. По стабилизатору у нас есть. Дальше. Дальше, ребят, по колодкам самим основным. Мы заказали новые диски, потому что старые диски в печальном состоянии. А старые колодки на новые диски не устанавливаются. Ну, можно поставить, но это будет неправильно. На новые диски заказал Брембо колодки. Дальше, перед тем, как я менял, я, ребят, не знаю, сколько тысяч назад здесь менял, но не так давно колодки и что заметил что заметил что нету вот таких скоб и заказал еще скобы все ну чтобы был полностью комплект мы поменяем колодочки на новых скобах это все перевяжем и будет все красотень так это все выглядит все ребята тогда у нас полностью весь комплект есть все есть только бери устанавливай по сетке у баки я не устанавливал потому что машина вы видите стоит на таких как сказать ненадежные конструкции то я э, ну не лазил в машину и останется что еще по клапану ТНВД все тогда как я говорил э, посадочные места вычищаю сальники тоже там все меняю вычищаю и покажу уже э, в процессе что же будет выходить ну что продолжаю работу по редуктору Вся посадочная часть по кругу вычищена. Редуктор полностью выйдут воздухом. Дальше почелку. Так же самое аналогично. Здесь был герметик. Все полностью поудалял. Дальше посмотрел на наличие трещин. Почелку нету. Масло, которое остаток был здесь, тоже все поубирал, повыдувал. В общем, все, ребят, чисто. Теперь что э, делаю? Герметиком налажу легенько червячок вокруг шпилек и вставляю прикручиваю редуктор. Ну что, ребят, редуктор уже на своем месте. Три раза по кругу обтянул. Сразу первый раз легенький. Подождал, пока повылазит герметик со всех щелей. Потом сделал через минут 15 протяжку еще по кругу. И потом еще раз, ребят, протяжку тоже сделал по кругу. Дальше установил кардан. Установил вот эту приблуду. Не знаю, как она называется, ребят, но установил его. Дальше. Дальше поменял троса ручников. Новенькие уже стоят. Все болты которые все резьбы полностью все смазаны. Втулки стабилизатора стоят новенькие, тяжки стабилизатора стоят новенькие. Здесь вот так это все выглядит. Просто красота. Провода здесь были все погнуто, развернуто и вообще выгнуто. Все повыравнивал, все поделал, потому что видно, вот крепление было вообще выгнуто. На стяжке все посадил. Ну, в принципе, ребят, вот так это все выглядит. Сейчас вам покажу по наружи По ребята, так это все выглядит. Тоже все резьбы, все смазанные. В середине втулка и сама шпилька тоже вся смазанная, чтобы можно было легко это все потом разобрать. Потому что правую часть я срезал. Сваговская втулочка. Ну и аналогично, ребят, с той стороны. Дальше на редукторе все поподключал. Все шлангочки, все штыкера. Дальше, что заметил? Заметил, что здесь уже кто-то кто, -то, кто -то молотками игрался. В общем, побитый чувак здесь. Ну, я думаю, здесь это не страшно. Дальше, что надо будет сделать? Поменять правый левый сальник. Ну, и, в принципе, уже можно будет устанавливать по на свое место. Сейчас покажу по левой стороне, как это выглядит. Здесь была ржавчина, максимально попытался все поочищать, но все равно присутствует, ребята, ржавчина. Дальше по тяжке стабилизатора, по стоечке, то есть по втулочке, все. Окей, что э -э, хочу показать? По запчастям, которые я снял. Наши стоечки стабилизатора одна открутилась нормально, вторая. Вот так это все было, просто отрезанная. Э -э, сами втулки они уже дубовые. Шайбы на стоечках уже все, я не знаю, они уже, ребят, как папиросная бумага. Ну, в общем, уже надо, надо было поменять, и просились они под замен. По тросам, по тросам, если посмотреть, вроде бы все хорошо, вроде бы все классно. Они ходят мягенько, все, ну, есть по ним вот такие вот проблемы. Вот здесь, это между рычагом, между рычагом и колесом, вот такая, ребят, проблема. То есть он так просто стоял и все. Все поперетирала по второй стороне еще не до конца, но уже уже вот вот бы и перетерла. Ну, я думаю, что правильно сделали, что сделали замену самих тросов ручника. Все, ребят, тогда меняю сальники, устанавливаю полуоси и делаю наборку по колодкам ручника. Ну, в принципе, уже по задку практически будет закончено. Заливаем масло в редуктор ставим колеса, ну, в общем, потом все покажу. Ну что, как вы видели на фото, сальник уже установлен с одной стороны, со второй стороны. Присутствует легкая коррозия на полуосях, но она еще до сальника не дошла. В общем, по правой стороне. По правой стороне пыльничек на месте, сама полуось на месте, все обработано. Новые пружинки, новые колодки, новые фиксаторы. Все, ребят, ну просто красота. Новые тросики мне очень нравятся. Что остается? Одеваем тормозной диск или барабан, ставим суппорт, набираем колодки, качаем тормоза. Дальше, по второй стороне. По второй стороне тоже все сделано, вычищено. Вот так это выглядит, все обработано, новые пружинки, ну, аналогично, как и на правой стороне. Осталось только установить датчик. Ну, в принципе, вот так вот с этой стороны уже трубочки все поставлены тормозные, ну, по правой еще надо поставить. В общем, ребят, сейчас одеваю тогда тормозные барабаны, суппорта, набираю колодки, набираю скобы вот эти. По этой стороне все хватает, а по правой стороне не хватает вот этих пружинок то почему я заказал полностью комплект, ну, то есть заменим уже сразу, чтобы проблем здесь не было. В общем, все, потом уже, когда, ребят, все установлю, я покажу. Ну что, ребят, новые диски тормозные установлены, суппорт на своем месте, новые колодки Brembo, Установлены новые скобы, которые удержат колодки. Установлены. Ручник подтянул. Задние тормоза прокачал. Масло в задний редуктор или в задний мост залил. Ровно 3 литра. Хотя и 2,8. Допуск GL5. Ну, в принципе, все по задку. Работа закончена. Дальше. Дальше, что надо, ребят, поменять масло в раздатке, поменять масло в переднем мосту. Но это уже я буду делать завтра. В общем, устанавливаю колеса и на сегодня работа заканчивается. Ребят, всем привет, новый день, продолжаю работу по Mitsubishi. Что делаю первым делом? Первым делом меняю сеточку баки. Для того, чтобы поменять сетку, надо снять сиденье. Сиденье крепится на двух вот таких лыжах, две гайки, два болта. Сверху декоративные, как планки, стоят. Сейчас вам покажу, они легко снимаются отверточкой сюда-сюда и они вытягиваются. То есть закрутили сиденье, сняли порог. Потому что порог мешает э, ковролин, чтобы мы могли его ну, на бок откинуть. Э -э, сняли порог, откинули ковролин. Есть и такая крышка. Крышка, ребят, держится на четырех саморезах под фигурную отвертку. Откручиваем и... Доступ до нашей сеточки, практически. Но тут пока мы завалено грязью, сейчас это все расчищаю. Снимаю две шланги, снимаю вот этот штекер и уже буду это все вытягивать. Ну что, ребят, снял я кову. Дисней поплавок и сеточки. Что хочу сказать: в баке все чистенько, все хорошо, воды не обнаружил. По шпилькам пришлось немного помучиться. Взял ежик на шуруповерт. все шпильки прочищал, потому что сверху позагнивали. Потом ВДшка и потихоньку туда-сюда открутил. В общем, ни одной шпильки не сорвал, все открутилось хорошо. Дальше по, по самим, ребят, фильтрам. Это фильтр, который засасывает, это фильтр, который идет обратка. Фильтр обратки, вы посмотрите, весь черный. Да, это фильтр обратки получается, а это который засасывает светлое. То есть, что делаю? Меняю сейчас фильтра и, в принципе, и, в принципе, ребят, устанавливаю все на свои места. Фильтра. Вот такие вот продаются. Может, кому-то надо. Номер. Вот такой, ребят, номер фильтра. Все. Меняю фильтра, все устанавливаю на свои места. Ну, как вы видели на фото, я сделал для сравнения. Одна сеточка э, старая, а вторая сеточка новая. Потом, что когда снял... Э, снял сами сетки, фильтра вот эти, на палках оказалась грязь. Снаружи, снаружи где, надо было, где надо был мусор, она чистая, а внутри что-то оказалось грязное. Ну, в общем, все повычищал, все повыдувал, новые фильтра одел и все собрал на свое место. Теперь вот так вот выглядит. Что хочу заметить хозяину. Здесь пукля одна. Кто-то когда-то устанавливал, ее просто загнул. Я ее снял, чтобы она не мешала. Сейчас я покажу, ее надо будет купить и установить, потому что у меня в наличии ее нет. Вот так ее погнули, просто, просто одевали и не заметили, и начали давить, и она согнулась. Дальше, дальше чем занимаюсь? Занимаюсь клапаном ТНВД зимой, по этому клапану была проблема, была ошибка один раз и второй раз, а потом она потихоньку как-то ушла. Но все равно есть нюанс, начала машина немного уже после вот этой ошибки поддымливать. Я зашел в показания, посмотрел и смотрю, что он некорректно работает. В общем, заказали вот такой клапан, может кому-то надо, сейчас переверну другой стороной, вот так вот. Заказали клапан. Что сделал? Сделал, ребят, снял АКБ с полочкой, она снимается, вот такое крепление, чтобы добраться до клапана. Вот наш ТНВД, вот наш клапан, откручивается клапан шестигранником на 25, вот такой вот удлиненный шестигранник на 25. Берем ключик на 10, одеваем сюда и все откручиваем, устанавливаем заново на новые резиночки, все защелкиваем. Что теперь? Ставлю обратно АКБ, пробую заводить. Ну и остается поменять масло у нас в переднем мосту и масло в раздатке. Ну и все, по этой машине, ребят, работа будет закончена. Ну еще, что хочу заметить. Я еще снял воздушный фильтр, так эта машина часто ездит по полям. Что хочу на заметку. Хотя бы выдувать раз в неделю, если часто ездим по полям, воздушный фильтр. Потому что фильтр просто забитый был пылюкой. Хотя мы недавно делали ТОшку по этой машине. То есть хотя бы раз в неделю, если часто ездим по полям, надо выдувать этот фильтр. Потому что может быть причина даже задым, задым ну почему машина дымит. То есть из-за того, что фильтр забивается, не хватает воздуха, обогащенная смесь и машина начинает подымливать. Тоже есть по этому причина. В общем все, тогда ставлю АКБ и пробую заводить. Ну что, ребят, наконец-то я добрался до замены масел в переднем мосту и в раздатке. В общем, осматриваю свою работу. Здесь мы удаляли физический баланс валы. Вот так это выглядит. Потеканий нигде нет. Все сухо по передку. Все сальнички держат. Все это. Ну, есть, есть проблема. На поддоне, на поддоне куча масла. Здесь я варивал резьбу, потому что было сорвано начинаю осмотр, вытер, думаю, может с этой резьбы течет или с под медной шайбы. Нет, нет, ребят, заднего сальника. Надо снимать коробку и менять задний сальник. Дальше, что хочу показать. Слив масла с раздатки сливается вот здесь, заливается вот сюда. Это наша мерная пробочка и заливная одновременно. Дальше, по состоянию масла. Масло очень грязная. Ну, для этого мы его и меняем. Каждые 45 тысяч надо делать замену масла в редукторах, в раздатках. Ну, в общем, каждые 45 тысяч надо делать ТОшку по маслам. Все, тогда заливаю сюда масло и перехожу к замене масла в редукторе. Ну что, ребят, по переднему редуктору тоже сделала замену масла. Хочу вам показать, здесь масло Такое ощущение, как будто только вчера его заливали. Смотрите, чистенькое, красивое. Да, есть мелкий осадок, но по-любому он должен присутствовать, потому что машина работала. Ну а так вы посмотрите, просто шикарное масло. Все, остается что? Сделать и поменять масло в коробке и, в принципе, ребят, все. И открутить боковые подножки. Ну что, ребят, машина полностью закончена. Боковые подножки снял, как просил хозяин. Осталось только поубирать грязь, помыть в гараже и будет все окей. С левой стороны подножка снята, с правой стороны тоже подножка снята. Дальше масло в коробке заменил. Вот такое чернючее масло было в коробке. В принципе, комплекс работ, который мы обговаривали с хозяином, все полностью выполнено редуктор задний отреставрированный масло свежее, сальники полуосей новые стоят колодки ручника новые колодки, то есть диски задние новые колодки задние новые троса ручника новые тяжкие, тяжкие ребят стабилизатора новые втулки стабилизатора новые по задку вот такой комплекс работ был сделан дальше подножки боковые сняты масла полностью от зада до передка все поменено. В моторе мы не меняем, так как мы еще не проехали тот километраж, который надо. Ну, вот так вот была обслужена машина. Ну, а на этом, ребят, буду завершать. Всем спасибо за просмотр, за лайки, за комментарии, за подписки. Всем пока, до скорого.